пропонуємо вам відеоогляд мультитулу легендарної торгової марки Leatherman. У нас на обзоре мультитул Leatherman Bond. Вот в такой подарочной упаковке. Маленькая инструкция. И вот такой вот набор. Мультитул идет вот с таким нейлоновым чехлом. Крепкий, удобный. Спереди кнопка. Сзади у нас идет крепеж под пояс. Мультитул вот такой достаточно компактный. У нас на внешних частях идет насечка-линейка двухсторонняя с сантиметровой и дюймовой маркировкой. Вот. По мультитулу. Очень тонкий, аккуратный. Здесь у нас идет ровная насечка, более грубая для круглых деталей, и кусачки. По инструменту. Нож. Достаточно тонкий, аккуратный. Интересная форма. Дальше у нас идет крестовая отвертка. Крепкая, хорошая отвертка. Здесь же у нас открывашка для консерва. Она же комбинирована с специальной насечкой для зачистки изоляции на проводах. С этой стороны у нас идет напильник двухсторонний. С одной стороны плоская, более грубая насечка. С этой стороны у нас перекрестная для более мелкой шлифовки. Также на торце есть насечка. Следующее кольцо для темляка. Вот так это выглядит. Можно повесить на ней шнурок или карабин. Следующее у нас идет плоская отвертка широкая. И плоская отвертка узкая. Отвертки хорошего качества, крепкие, толстые. И последнее в этом наборе идет вот такой вот шило-дырокол. Это отверстие, если нам нужно прошивать какие-то грубые материалы типа мешковины или плотной кожи. Также им можно рассверливать какие-то отверстия небольшие. Все инструменты подпружинены специальным фиксатором.